Вітаю, друзі, доброго ранку студія. Це країна онлайн. Це аеропорт Жуляни або аеропорт Київ. Протягом цього тижня ми будемо працювати тут. Адже маленькі хлопці мріють про літаки, дорослі про стюардес. Утім, мало хто замислюється, наскільки важливі процеси відбуваються тут, на землі. Наша перша тема хендлінгові компанії. Якщо дуже просто, то це компанії, які займаються наземним обслуговуванням. Вітаю вас, доброго ранку. Чим саме займаються ці компанії? Ви абсолютно праві. Хендлінгові компанії займаються наземним обслуговуванням авіарейсів, в аеропортах назначення і прибыти. З Чого складається підготовка рейсу? Там несколько процессов, они достаточно как бы, ну, такие громоздкие. В принципе, подготовка к отправлению авиарейса начинается еще задолго до того, как самолет есть на стоянке. То есть авиакомпания хендлинговая, она практически за 24 часа до вылета готовится к обслуживанию рейсов по отправлению. Она получает списки пассажиров, начинается все с этого. Она имеет информацию о том, что все идет по плану, и самолет есть, и какая, какой тип воздушного судна планируется. Если есть какие-то изменения в, в авиакомпании, которые меняет самолет, то она тоже должна это учитывать. За 24 часа до вылета начинается регистрация в тех авиакомпаниях, которые, ну, которые предлагают пассажирам веб-регистрацию. И все это время хендлинговая компания она, ну, как бы должна контролировать этот процесс. За 2 часа до вылета в нашем аэропорту начинается регистрация международных рейсов. То есть по факту самолет еще может лететь с другого аэропорта, но мы уже готовимся к его отправлению. То есть мы должны встретить пассажиров, мы должны предоставить им информацию, всю необходимую, а то, в какое время будет начата посадка. Разумеется, мы должны учесть их пожелания по рассадке, зарегистрировать их багаж, проверить их документы. То есть это достаточно такой громоздкий процесс. Вот. Это касается именно пассажиров. Да? То есть мы регистрируем пассажиров, мы регистрируем их багаж, мы им предоставляем в аэропорту место для ожидания посадки, мы, разумеется, информируем их о том, когда начинается посадка, когда заканчивается, какие правила, какие вещи они могут взять с собой, какие не могут взять с собой. Да? Сколько времени, если пассажиры еще об этом не знают, например, да, они в кассе, когда приобретали билет, либо по интернету забыли посмотреть. им интересно, во сколько они прилетают в аэропорт. Возможно у них есть какие-то вопросы по таможенным правилам страны назначения. И, разумеется, мы, если мы являемся служащим компании, мы должны быть компетентны ответить на все вопросы пассажиров. А если мы на какие-то вопросы не в состоянии ответить на сегодняшний момент, то мы должны очень быстро связаться с авиакомпанией, получить эту информацию и предоставить ее пассажирам. То есть, в принципе, мы занимаемся обслуживанием пассажиров в аэропорта. В то же время параллельно идет работа на перроне. Как бы. Подготовка самого воздушного судна. Самолет должен быть готов в соответствующее время а, к вылету. А для этого он должен быть чистый, заправленный а, авиакеросином, в нем должна быть питьевая вода, в нем должны быть действующие рабочие туалеты. А, Взагалі, він має бути готов. Разумеется, самоліт проходить проверку на авіаційну безпеку, на земному обслужування. Це такий комплекс большой, в якому кожен займається своєю ячейкою. Да? Вже завтра, у цій ж годині, ми продовжимо знайомити вас з службами аеропорту. На черзі техніка. Це була країна онлайн, країна, така, як вона є. До наступних включень.